Нашей компании «Энергоресурс» в этом году исполняется 15 лет. В течение всего этого времени мы изготавливаем изделия из талькового камня. Конвекционные, теплоемкие печи камины Сампа мы выпускаем уже 8-й год. Первые печи были изготовлены из талькомагнезита, но вот уже как 3-й год мы делаем печи из шамотных блоков российского производства. Как правило, наши печи покупаются в дома и дачи. Шамот не накапливает влагу, в отличие от печей из талькового камня, что позволяет быстро растопить печь и уже через 30-40 минут подать теплый воздух в помещение. Печь-камин Сампа собирается в течение 2 дней. Сейчас мы вкратце вам покажем процесс сборки. Печь-камин Сампа устанавливается на горизонтальную выровненную поверхность достаточной прочности. Вес нашей печей достигает 2,5 тонн. Топка из шамотных блоков склеивается специальной мастикой, которая входит в комплект. При сборке топки каждый ряд проклеивается, стягивается рэперами и простукивается резиновой киянкой. Внешний контур из талькового камня скрепляется с помощью специальных уголков. Обозначение на уголке соответствует нумерации плит. Соответственно, 8 – это нижняя плита, 14 – это верхняя плита. Принцип сборки очень прост. Собирается как конструктор. Топочная дверца и дверца зольника уплотняются за счет специального уплотнителя, проходящего между шамотом и внешним контуром. В комплект поставки входят специальные уголки, к которым крепится топочная дверца с помощью саморезов. Теплопроводность шамота в 3 раза больше, чем печной кирпич, а теплоемкость в 2–2,5 раза выше, что позволяет печи камину очень быстро набрать и накопить достаточное количество тепла. Также шамот гораздо прочнее печного кирпича и выдерживает температуру 1600 градусов. Толщина используемых блоков 90 мм, что гарантирует высокую прочность топки. Объем топки с размерами шириной 420 мм, высотой 700 мм и глубиной 510 мм обеспечивает среднесуточную мощность печи камина до 10 кВт при максимальных 60 кВт, всего лишь при 2 топках в сутки. То есть она может гарантированно обогреть дом площадью до 100 квадратных метров. Высокая теплопроводность шамота и наличие зубьев позволяет отказаться от дымооборота и обеспечить высокий КПД печи камина Сампа. В настоящее время налажено производство теплоемких печей Сампа с 3-оборотной системой дымовых каналов. Хороший эффект теплоотдачи такой печи в том, что сгорающие газы проходят через весь массив печи, что позволяет наружному корпусу равномерно нагреваться по всей поверхности.